Приветствую вас еще раз, дорогая церковь, дорогие братья и сестры. Сегодня духовным размышлением поделюсь я с вами и хочу поговорить о такой теме, о теме веры. Во что мы сегодня верим? Вы скажете, тема такая достаточно обширная, что тут говорить? И я сам задавался себе вопросом, что тут можно сказать? Вера, тут много о чем можно говорить. Но вот когда я поймал себя на слове, а что ты скажешь, если вдруг вот так, случайно, в поезде тебе зададут вопрос, а в кого ты веришь? Кому ты веришь сегодня? И вот так вот сразу, быстро и не ответишь. Кому мы верим сегодня чаще всего? Изменились ли основания нашей веры с течением времени? Предлагаю сегодня поразмышлять об этом, о этих вопросах. И вот что побудило меня поговорить с вами об этом. А вот такой вопрос: наша вера влияет ли на скорое возвращение нашего Господа, о котором мы вот сейчас слышали в пении, которого ждем? Влияет ли то, во что мы на самом деле верим, на скорое возвращение нашего Господа? Во все времена христиане ждали и верили исполнения обетования, которые записаны во многих частях Священного Писания. В частности, можно прочитать в Евангелии от Иоанна в 14 главе, когда вначале мы читаем: «Приду опять, возьму вас к себе, чтобы вы были, где я». Христиане каждого поколения с надеждой читали эти слова. С появлением адвентистского движения эти ожидания усилились, как мы знаем. И исполнение как никогда было очень близко в тот момент, в этом XIX веке. Но вот с момента возникновения этого движения прошло сколько лет? В прошлом году отмечали 161 год пошел. А Христос, наш ходатай, не может покинуть святое святых, как мы знаем через пророчество Даниила, не может завершить очищение небесного храма и тем самым завершить греховную историю нашей земли. Все это мы знаем. Мы, конечно, также вспоминаем слова апостола Петра, в своем послании он отчасти отвечает на этот вопрос, почему так до сих пор еще нет. Давайте прочитаем 2 Петра 3:9. «Не медлит Господь исполнением обетованием, как некоторые считают то медлением, но долготерпит нас, не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию». Совершенно определенно, что наш Господь не хочет, чтобы как можно больше людей спаслось. А вот люди, спешат ли они принять спасение? Спешат ли в адвентистском движении принять спасение всем сердцем, всей душою, всем разумом? Народ Божий, к сожалению, мы видим, не спешит завершить этот последний призыв. Возникает вопрос, почему свет не настолько яркий, чтобы все могли увидеть контраст между добром и злом? Мы говорим, чего-то не хватает нам. Не хватает народу Божьему, нужно какое-то изменение изнутри.
чтобы быть готовыми к вот этому служению постоянному, искреннему. Одной из основ этого изменения является глубокое понимание праведности по вере. Вот к такому выводу я в размышлениях пришел, братья и сестры, и хотел бы сегодня представить это размышление. Но чтобы понять истину праведности по вере, нужно сначала понять, в чем основание нашей веры, кому мы верим. Вот есть поговорка «доверяй, но проверяй». Все знают ее, да? Знают ее смысл. А вот мне кажется, что в современное время она уже даже устарела, потому что в нашем мире вообще не принято кому-то верить. Особенно на слово. Для этого существуют различные механизмы, договора и так далее, и так далее. Множество структур только поддержаны ради того, чтобы кто-то кого-то выполнил то, что обещал. Верить на слово, это, вы знаете, это просто себе в убыток. Точно смотри, где тебя кто-то обманет, наколет и так далее. А вот в церкви говорят, что нужно верить Богу. Верить Богу. А вот показать, почему Богу нужно верить, почему Он этого достоин, доверия, не всегда получается у нас. И вот здесь вот начинается проблема. Богу верить надо, а вот каков Бог? Тут мы не сильны, к сожалению. Я, может быть, немножко так утрированно и с сарказмом говорю, но не должно так быть. Бог есть любовь. Это сильный аргумент, который мы все знаем, да? Вот поэтому мы верим в Него, потому что Бог есть любовь. Но вот вопрос. А это утверждение лично ваше? Или так правильно думать? Или, возможно, родители об этом вам сказали, что так надо думать, что Бог есть любовь? Или друзья из церкви? Может, пастор был достаточно убедителен и смог вам внушить, что Бог есть любовь? Или потому что это слова Бога живого, которые вы прочитали, открыв Священное Писание, и всем сердцем начали верить им. Вот я почему задаю вот эти вопросы, показываю вам, хочу, чтобы вы каждый себе могли задать, а почему вы верите, что Бог есть любовь? Откуда у вас эта убежденность? И хорошо, если эта убежденность от того, что вы однажды прочитали в Священном Писании: «Любовью вечную я возлюбил тебя, и потому простер к тебе благоволение». Очень важно именно верить в слова Бога, которые записаны в Священном Писании. Вот отсюда и происходит вся основа нашей веры. Почему? Потому что Его Слово, Слово нашего Бога, обладает силой, способной совершить то, о чем оно говорит. Вот творение, большой пример тому. В Псалмах, 32-м Псалме мы читаем: «Словом Господа сотворены небеса, и духом уст Его все воинство их».
Как сотворены небо? Мы читаем в Бытие: словом сотворено. Соответственно, из всего того, что не было, Господь сказал, и появилось. Очень глубокая мысль, которая достойна нашего размышления. Она дальше протекает и в духовную жизнь. И мы коснемся дальше этого. Господь сказал, и сделалось. Слова Бога, которые записаны в Священном Писании, имеют не просто слова. Вот здесь большая разница между человеческим словом и божественным словом. Если человек сказал, то не факт, что это сбудется, что он это сделает, сможет сделать. Чаще всего человек обманывает. А вот если сказал Бог, то появляется. Иногда сразу, иногда с течением времени, но обязательно исполняется. Вот почему важно верить именно Слову Божьему, потому что оно всегда исполняется. Вера, по сути, это знание того, что в Слове Божьем есть сила. Вера – это ожидание того, что Слово само исполнит то, что говорит. И, наконец, вера – это решение полагаться на это Слово. Как мы читаем Евреям в 11 главе, да? Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Осуществление ожидаемого. То есть того, что не было и появилось, потому что сказал Бог. Помните пример сотника, который записан у нас в Евангелии, которого похвалил Иисус Христос? Что Он ему сказал? Сотник, что сказал Иисусу, что его так обрадовало нашего Господа? Помните историю? Он просто скажи, и даже не нужно идти тебе нужно просто сказать. И тогда, когда он это услышал, Господь, Он сказал, вот настоящая вера, в чем заключается? Он просто поверил в то, что я сказал. Что ж сказал Господу? Потому что он знал, сотник, что если Иисус Христос скажет, значит это сделается. Вот вроде бы в простых словах объясняется вера, но на самом деле это глубокое понимание сущности настоящей веры. Вера в то, что Господь сделает, то, что сказал, то, что обещал. Конечно, вера – это дар Божий. Священное Писание недвусмысленно говорит, что вера дана каждому человеку. И в Римлянам мы читаем: по мере веры, какую каждому Бог уделил. То есть вера – это, некоторые говорят, что вера – это как некий капитал, который вложен с самого рождения человека. Его нужно развивать. Здесь вот понимание возрастания веры входит. Она есть. Ну и, конечно, мы не можем не вспомнить отца всех верующих. Кто отец всех верующих? Авраам. Да. Он назван в Библии отцом всех верующих. И это по праву действительно так. Его жизнь может стать для нас уроком веры. Были ли у Авраама какие-то доктрины? Был ли у них свод правил, у него каких-то утверждений, убеждений? Что у Авраама было до веры? У него было, он услышал голос Божий. Он услышал то, что сказал ему Бог, и прежде всего вышел, поверил. Да, мы на 15 глава Бытие, давайте мы откроем. А потом мы знаем, да, то, что
в этой уже почтенной возрасте четы не было детей, да, и это переживание было достаточно серьезное и сильное в их жизни, и в жизни каждого из нас тоже есть переживания, и Бог также может обращаться к нам. Что Он говорил? «И вывел его, Авраама, вон и сказал», 5 текст 15 главы, «посмотри на небо и сосчитай звезды, если ты сможешь счесть их. И сказал ему, столько будет у тебя потомков». И 6 текст. «Авраам поверил Господу, и он вменил ему это в праведность». Авраам поверил. А что вот сподвигло его поверить? Он услышал слова Господа и поверил, что они сбудутся. Да, не все так гладко было на этом пути. Мы знаем, что вера Авраама была поколеблена, да, и родился Измаил. Не сразу было исполнение. Еще десятилетие прошло. И вот родился Измаил. И вот это снова общение было с Богом, снова утверждение Его обещаний. И вроде как Авраам даже подумал, что, возможно, в Измаиле будет это исполнение обетования. Но нет. Господь действует не так. Господь не может исполнить Слово Свое, когда мы начинаем что-то свое вмешивать. После этих событий Авраам и Сара поняли, что для того, чтобы Слово Божье исполнилось, не надо предпринимать ничего со своей стороны. Я не говорю сейчас о бездействии. Я говорю о том, что о глобальных вещах, когда мы чего-то ждем в исполнении своей жизни. У нас своим может быть общение, свои обещания с Богом могут быть. И вот начинаем разные пути искать. Вот Бог что-то медлит. Ага, надо вот так вот, надо так, так, так. И все, и пошли. Ну вот Авраам с Сарой пошли. И множество потом проблем возникло, до сих пор вон не могут решить. Тогда они поняли этот урок. Вот этот урок веры, что предпринимать ничего со стороны своей. Достаточно только довериться тому слову, которое было однажды сказано Господом. Ибо человеческие действия привнесли только беспокойство и замешательство и отдалили, возможно, отдалили действительно исполнение обетования. Тогда они перестали надеяться на себя, когда поняли это, на свои силы и доверились полностью Слову Божьему, которое одно могло исполнить обещанное. Ведь по-человечески невозможно было Саре. Сколько было лет? 90? 90. В нынешнее время, даже при сверхтехнологиях медицины, я не знаю, возможно ли это. И тогда тоже невозможно было. Не думайте, что вот тогда жили 120 лет, Сара 127 прожила, и тогда, там можно было. Нет. Также было написано, что все уже омертвело тело. В Новом Завете мы читаем, Павел вспоминает об этом. Как? Невозможно. Возможно Слову Божьему.
тогда, и вот тогда, когда на пути уже не осталось препятствий, вот этих сомнений, вот этих вариаций на тему «а дай-ка я так попробую», а может быть, Бог что-то забыл или отвлекся, или чего-то не того хочет, чего я хочу, я сделаю по-своему. Вот когда все вот это ушло, тогда на пути к исполнению слова обетований не осталось препятствий. Родился у Авраама Исаак. И вера Авраама утвердилась окончательно. А вы знаете, когда она окончательно утвердилась? На горе Мориа. Когда вот этого долгожданного сына, которого они ждали столько десятилетий, Бог говорит: возьми и принеси в жертву. О чем думал Авраам в тот момент? Авраам думал, что то слово, которое исполнилось в его жизни, которое он обещал, и оно исполнилось, также может и воскресить его сына. Поэтому, когда он говорил своим слугам: мы вернемся обратно, он не говорил, что я вернусь. Он не обманул своих слуг, он верил, что они также с этой горы, с этого жертвоприношения каким-то образом, но вернутся вдвоем. Вот тогда вера Авраама окончательно укрепилась, и поэтому мы сегодня называем его отцом. Потому что если Господь сказал, то Он это и сделает. Имеющий веру, подобную Аврааму, обещано чудное наследие. Хочу обратиться к посланию к римлянам. Во многих местах мы вообще читаем про тему веры, и вот особенно римлянам, ефесянам. И вот здесь упоминается также Авраам. Римлянам 4 глава. С 18 текста. Он сверх надежды поверил с надеждою, через что сделался отцом многих народов, по сказанному: так многочисленно будет семя твое. И не изнемогши вере, он не помышлял, что тело его почти столетнего уже омертвело, и утроба Сарина в омертвении, не поколебался в обетовании Божьем неверием, но прибыл тверд в вере, воздав славу Богу. И будучи вполне уверенным, что Он силен исполнить обещанное, потому и вменилось ему в праведность. И потому вменилось ему в праведность. Вот что получается. Мы иногда говорим, что вот нам не хватает праведности. Это так необходимо нам сегодня, так желанно. А вот что приводит к праведности. Вера в Слово Божие. Что если однажды Господь сказал, значит Он исполнит. С одной стороны, так все просто, но вы знаете, что не всегда на сердце ложится такая уверенность. Вера в Бога, вера в Слово. А Слово, как мы знаем, кого символизирует? Иисуса Христа. Слово обитало с нами,
полное благодати и милости. Слово – это Иисус Христос, который воплотился в человеческое естество и был с нами, и записана история о Нем, история, как Он говорил и что Он делал. Ибо если устами твоими будешь исповедовать Иисуса Христа Господом и сердцем твоим веровать, что Бог воскресил Его из мертвых, то спасешься, потому что сердцем верует к праведности, а устами исповедует ко спасению. Интересно, вот такой текст тоже нам дан для назидания, потому что сердцем верует к праведности. Вера ведет к праведности. Почему очень важно понимание вот этой праведности по вере. Без нее невозможно настоящего изменения. Вот попробуем немного объяснить. Мы уже говорили, что вехи устроены Словом Божьим, да? Так что из невидимого произошло видимое. Он сказал, и сделалось. Следовательно, Слово Божие, сказанное Иисусом Христом, может произвести то, чего раньше не существовало. Так происходит и в жизни человека. В человеке нет ни праведности, ни чего-то святого. Да, есть какие-то решения, но кто уже пытался своими силами достичь, то знает, что поражение не за горами. Всегда, когда нам кажется, что вот мы нашли вот это состояние праведности, приходит искушение, приходит падение. Откуда? Мы удивляемся, а куда делась наша дисциплина, куда делась наша выдержка, куда делись наши труды непосильные. Все куда-то быстро испарилось. Я знаю, я верю, что вы переживали это все. А вот в человеке нет ни праведности, ни того, что могло бы стать причиной ее появления. Но Бог через Христа, через Духа дарит праведность всем людям. Его праведность для всех, кто согласен принять ее. До тех пор, пока человек не поверит в то, что Христос наделяет своей праведностью, удаляет все греховные наклонности в этом человеке, до тех пор, пока не будет этой веры, не будет происходить настоящих изменений и перемен в нашей жизни. Вот почему понимание настоящей веры, на чем она основана, очень важно сегодня. Мы ищем перемен, но иногда не там. Иногда чаще всего склоняемся к своим силам. А нужно поверить, что если мы в молитве просим, чтобы Он, Господь Иисус Христос, наш ходатай сейчас в Святом Святых, наделил нас, то значит, Он исполнит. Он исполнит. И вот эта уверенность и будет творить чудеса. Получая оправдание даром, да, мы читаем, получая оправдание даром, не отдел, чтобы никто не хвалился. Только Христос творит праведность в жизни. Он творит в жизни людей, даже тех, которые и не помышляли об этом, которые, возможно, разочаровались, пытаясь сами это достичь. Итак, оправдавшись верою, мы имеем мир с Богом через Господа нашего Иисуса Христа. В Римлянам также читаем. Праведный верою
жив будет. Вот столько текстов нам даны, и если мы начнем их складывать как пазлы, то я уверен, в нашем сознании, в нашем сердце сложится вот эта картина, понимание, на что полагается сегодня христианин, на что должен полагаться. Вот почему наша жизнь должна быть христоцентричной. Мы вот иногда говорим, что вот вокруг жизни христианина должен быть Христос, но не всегда понимали, почему именно Христос, а именно потому, что только Он дает вот эту праведность по вере. Если мы Его принимаем, то для греха двери закрываем. Смешать не получится. Вот здесь тоже много моментов есть. Вот некоторые говорят, я принял Христа, я принял Его смерть, но продолжают жить по плоти, продолжают жить теми действиями, которые раньше жили. Братья и сестры, не получится вместить в своем сердце двух хозяев. Если наша жизнь становится христоцентричной, и все вокруг меняется, оно должно поменяться, потому что Господь сказал, и Он, исполнит. Он наделит этой праведностью. Праведный верою жив будет. Поэтому очень важно, чтобы народ Божий и остаток, который есть, жил не по плоти, но по духу. И мы множество читаем текстов, также Павел очень много говорит об этом, об этой теме. Это отдельная тема жизни по духу. И вот отсюда мы приходим к другому вопросу, к другому моменту, что совершается в нас, что совершает в нас праведность по вере. Может быть, это какой-то незаметный процесс, только видно между Богом и человеком. Праведность, это понимание, осознание этого, меняет ли по-настоящему жизнь человека? Да, меняет. Каким действиями она нас подводит? Как проявляется эта сила в нашей жизни? Да, мы сказали, что она меняет нас. Но меняет не поверхностно, а меняет изнутри. Вот почему некогда человек, который любил грешить, потом в какой-то момент увидел, что в этом есть грех, начал стараться, у него не получилось, он поверил в праведность Бога, и в какой-то момент уходит это. Уходит эта наклонность, эта привычка, этот грех, это состояние возмущения против Бога уходит, незаметно, как для человека. Так действует Господь. Она изменяет наше изнутри. Какие примеры могут, конкретные примеры? Праведность по вере как меняет? Она определяет, как мы живем. Да? То есть она меняет нас, вначале меняет нас образ жизни. То есть некогда, если мы жили по желаниям своим разным, каким кто привык, захотел это, захотел то, взял, то сейчас, когда праведность по вере приходит в жизнь, то меняется желание. Чаще Дух подсказывает через различные источники. Это могут быть и другие люди, это может быть и изучение Слова Божьего, это может быть и какие-то обстоятельства, но Господь подсказывает, как изменить жизнь человеку. Меняются привычки. По-другому Он относится и к одежде, и к еде, и
тому, как проводить свободное время и так далее, и так далее. Но это только начало. Это только начало того действия, которое происходит в жизни христианина. К чему в итоге приходит праведность по вере? По мере возрастания в вере отношения, доброжелательные отношения к людям станут главным приоритетом в вашей жизни. Вообще все, что у нас есть на нашей планете и в глазами Бога, это наши отношения между Ним самим и между нами, ближними. Ничего важнее здесь нет. Все остальное это как в театре. Все служит для них. Поэтому, когда в жизни христианина проявляется вот это возрастание в вере, праведность по вере, то всегда приходит к изменению отношений. Ничего более не займет ваше естество, как братолюбие и служение тем, кто нуждается в вашей помощи. Вы, наверное, сами замечали. Человек, который все больше живет по духу, для него в жизни очень важно именно отношения. Начиная с домашних, потом дальше. Мы развиваем эти отношения. И множество, мы также читаем инструкций по этому поводу, да, разные апостолы подробно описывают, да, как мы должны относиться, как проявляется вот этот дар веры в нашей жизни, если мы его развиваем. Слово Божье подробно разъясняет все добродетели. В Римлянам 12 главе мы читаем, вот как апостол обращается. «Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу для разумного служения вашего». Для разумного служения вашего. И в Ефесянам он также вторит, продолжает как бы вот эту мысль в 4 главе. «Доколе все придем в единство веры и познание Сына Божьего и Мужа Совершенного в меру полного возраста Христова, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающими всяким ветром учения по лукавству человеков, по хитрому искусству обольщения, но истинной любовью все возвращали в того, который есть глава Христос. Доколе мы не придем в единство веры и в меру». То есть вот это состояние, которое Павел хотел бы видеть в братьях и сестрах того времени, то же состояние Господь хочет видеть и сегодня в нас. Возрастайте в вере. Укрепляйтесь в уповании, то, что Слово, если Господь сказал, что Он наделит нас той праведностью, тем изменением, то значит Он это и сделает. И никогда в этом не сомневайтесь. Что можно сказать еще? Скажу словами также вот из апостола Павла из Римлянам в 13 главе. Он пишет следующее. «Так поступайте». А он до этого говорил, что любовь не делает ближнему зла, и так любовь есть исполнение закона. «Так поступайте, зная время, что наступил уже час пробудиться нам от сна». Вот интересно, да? В то время были произнесены слова, и как они актуальны сегодня. «Наступило время пробудиться нам от сна, ибо ныне ближе к нам спасение, нежели когда мы уверовали».
тоже очень актуально. Ночь прошла, а день приблизился. Итак, отвергнем дела тьмы, облечемся в оружие света. Как днем будем вести себя благочинно, не предаваясь ни пированиям, ни пьянству, ни сладострастию и распутству, ни ссорам и зависти, но облекитесь в Господа нашего Иисуса Христа, и о попечении о плоти не превращайте похоть. Так поступайте, зная, что время близко. Итак, какой мы можем сделать вывод из всего услышанного? Понимание, в чем основание нашей веры, а оно основано на том слове, которое Господь однажды изрек, и которое мы читаем в Священном Писании. Вот это основание, понимание дает возможность подлинного изменения, очищения от греха и служения ближним, потому что ведет к праведности по вере. И в конце даст принять силу, даст возможность принять силу, которая поможет завершить народу Божьему тому остатку поручения, провозгласить утихающую трехангельскую весть. К сожалению, это мы тоже наблюдаем. Но эта сила даст возможность провозгласить с новой силой, чтобы эта весть была услышана каждому колену, языку и народу. И тогда наш Христос, ходатай, совершит очищение святого святых храма небесного, и ничего уже не сможет его удержать там. И тогда мы скажем словами Иоанна, записанные в Откровении, 19 главе, «И увидел я отверстие неба, и вот конь белый, и сидящий на нем называется верный, истинный, который праведно судит и воинствует. Очи у него, как пламень огненный, и на голове его много диадим, и он имел имя написанное, которого никто не знал, кроме его самого. Он был облечен в одежду, обогренную кровью. Имя ему – Слово Божье. И воинства небесные следовали за ним на конях белых, облеченные в весон и белый, и чистый. И слышал я как бы голос многочисленного народа, как бы шум вод многих, как бы голос громов сильных, говорящих: «Аллилуйя! Ибо воцарился Господь, Бог Вседержитель. Аминь». Хочу, чтобы эти слова, которые записаны в этой последней книге, прозвучали из уст каждого здесь сидящего, кто смотрит нас через трансляцию, чтобы мы были готовы встретить Его, чтобы мы еще послужили, успели послужить тому миру, который, поверьте, нуждается в нашем служении. Об этом я хочу с вами помолиться. Приглашаю к молитве. Наш Бог, наш Царь, наш Вседержитель, Ты называешь себя Богом Саваофом, Богом Победителя, ибо это так и есть. Сегодня Ты приглашаешь нас поразмышлять о вере. На чем основана она сегодня у нас? Изменилась ли она? Господи, мы не хотим, чтобы она изменилась,
чтобы она была так, как и раньше были люди, герои веры, как Авраам, были основаны на Твоем Слове, которые имеют особую силу претворять то, о чем было сказано. И мы также верим, что наше сердце также податливо этой силе. Мы верим, что однажды Ты нас изменишь, что в какой-то период своей жизни мы почувствуем эту благодать, это изменение праведности через нашу веру. Просим Тебя, прибудь с нами в этом вечере, в этом завершающем субботнем дне, в наших размышлениях об этом. Просим Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь.